Выпаял блок УКВ Салюта 001. Вот он, Гетер-1. Сейчас я там видео есть, ну не только видео, надо отмотать с катушки Гетер-1 2,5 витка, ну чтобы осталось 2,25, и поменять вот этот конденсатор и переменный, наверное. Вот сейчас я попробую, не сымая катушки, отмотать. Тут она вот залита. Вот. И потом посмотрю. Подключить надо будет к приемнику. Сдвинулась она или нет. Так, ладно, сейчас за кадром откручу. Ну, перемотал Гетер-1. Вот она, катушечка. Тут емкость добавил на 200 нету, а вот отсюда вот она, где, чем показать, СМДшную, вот такую вот напаял, перемотал и эту, и также здесь вот она СМДшка, и перемотал этот, и также вот она СМДшка. Так получилось. Тут. Вот тут. Сейчас помою платку и прикручу на место и будем испытывать. Так, ладно. Снимаю уже плату второй раз. Вот, не строилась. Значит, вот здесь вот эти емкости переменные пришлось вообще убрать. Ну, без нее это плохо, но в принципе входит. Еще, наверное, это попробую одеть, когда корпус у нас двинется нормально. Практически входит в диапазон. Вот. И сейчас второй раз снял. Здесь тоже поменял. Синенькие вот стоят вместо вот этих. Это на 15 пик, от 7 до 15, а это от 1 до 7. Уменьшать надо. Вот. Убирать тоже не получится, потому что там должна регулировка какая-то быть. Вот сейчас попробую, поставлю на место. Перепаял, промыл. Плату вроде чисто все. Поставлю на место. Плохо то, что приходится подпаивать, отпаивать. Все это, пока паяешь, все провода перегреваются. Вот, на шлейфе надо было сделать. Ну, надеюсь, что последний раз. Сейчас поставлю, буду пробовать. Так, ну вот, настраиваю. Сейчас с руки буду снимать, немного будет трястись. Вот. Что-то тут. Значит, вот это маленькая Гетер-1, а это вот ВРЧ выцепили. Вот на нижней их частоте, сейчас это на вот 87,4, даже на 1 раз меньше. Это у нас здесь как раз рядом станции. Вот, нормально. Вот теперь кручу, и она синхронно должна двигаться. Вот он двигается, здесь частота вот меняется. Вот. Ну, вроде бы нормально. Немного кверху, как бы ВРЧ будет меньше, даже станции он чуть опускаться. Но я считаю, что нормально. Вот, середина диапазона. Вот, тоже ВРЧ все держится. Население хорошее. Вот. Ну и вверх диапазона чуть-чуть не доходит. 107,4 на 108, ну половина это. Ну тут у нас станция нет, самая последняя, в принципе, это захватывает станцию. Я думаю, не надо, потому что если
сейчас раздвигать, то это надо опять катушку снимать, перематывать. Вот. А так вроде бы получилось довольно-таки неплохо. Сейчас я включу антенну, подцеплю и прокрутим диапазон. Ну вот, самая верхняя Европа плюс, она как раз попадает. Вот. Ну и крутим другие. Динамик это не родной, там маленький подкинул, сейчас чуть громче сделаю. Вот станция. Монте-Карло. Наталья Гарт. Она выразила надежду, что организация все же продолжит следовать рекомендациям Международного олимпийского комитета, и вопрос решится в ближайшее время. Всемирная антидопинговая... Ну, в принципе, я думаю, нормально. Вот это шипение только свист. Ну, это ору, без шумку еще настраивать надо. А вот это сопровождение свиста. Ну, это вообще на варикапах оно такое, как бы, присутствует. Немного нехороший элемент. Ну, сейчас еще построишь. Ору. Ладно, будем дальше настраивать.